Салют, народ, смеситель, короче, на кухне. Вот что происходит. Вот слышим такой шум. Скорее всего, проблема в кранбоксе. Прижимаем, не шумит. Кран Эдис. Значит, будем снимать маховик, чтобы снять кранбокс. Значит, для начала перекрываем холодную и горячую воду. Краны в такое положение. Ручки кранов. Здесь нам понадобится такой вот шестигранник, чтобы снять маховик. Вставляем его и откручиваем. Открутили, снимаем маховик. Дальше берем на 14 ключ и откручиваем саму кранбоксу. Вот так выглядит кранбокса. Значит, берем кранбоксу, берем маховик, едем в магазин, подбираем кранбоксы. Все, вот купил такую же кранбоксу, 2 Эдис. Вот получается старая. Открутил винт и вот такую вот пластмасску одел на новую кранбоксу. Дальше берем просто кранбоксу и закручиваем ее от руки. Дальше берем крючком, поджимаем. Дальше одеваем маховик. Вот там маховик. А дальше берем шестигранник и зажимаем маховик к кранбоксе. Все, включаем воду, проверяем. Закрываем. Все, холодная вода не гудит. Горячая тоже, но лучше заменить 2 кранбоксы.